Теплый весенний день 1938 года. Маленький польский городок жил своей тихой жизнью, на площади продавали свежий хлеб, дети гоняли мяч, женщины беседовали у колодца. Никто тогда не знал, что через год все это будет сметено войной. В тот день фотограф из Варшавы, молодой человек по имени Антоний Ковальский, приехал в город, чтобы запечатлеть повседневную жизнь для своего фотоальбома. Он любил простые сюжеты, лица людей, их руки, выражение глаз. Проходя по улочкам, он заметил у старого деревянного дома молодую женщину в светлом платке, держащую на руках ребенка. Ее взгляд был особенный, не просто материнская нежность, а какая-то глубокая, тревожная печаль, будто она уже знала о надвигающейся беде. Ребенок же, мальчик лет 5, держался за шею матери и смотрел прямо в объектив, серьезно, как взрослый, без тени детской беззаботности. Антоний не удержался и, почти не спрашивая, сделал снимок. Женщина чуть кивнула, позволив запечатлеть этот момент. Он не знал их имен и вскоре ушел дальше, но кадр остался одним из самых выразительных в его коллекции. Прошли годы. Война пришла в этот город, как и в сотни других, оставив после себя руины, пропавших без вести, разрушенные семьи. Многие фотографии Антония затерялись, но одна, та самая, с матерью и ребенком, чудом сохранилась в личном архиве его потомков. Спустя почти 80 лет, в 2017 году, архив попал в руки историков-исследователей. Они начали оцифровывать старые снимки, восстанавливать поврежденные кадры, увеличивать детали, чтобы лучше рассмотреть лица, одежду, предметы на фоне. Когда дошла очередь до фотографии 1938 года, специалисты обратили внимание на взгляд мальчика. Они решили сделать цифровое увеличение, чтобы четче увидеть выражение его глаз. И именно тогда, при высоком разрешении, на увеличенном фрагменте, исследователи заметили то, что заставило их замереть. В зрачках ребенка четко отражалось что-то, чего никто не ожидал увидеть. Это было крошечное зеркальное изображение, настолько ясное, что при увеличении можно было разглядеть силуэт мужчины в военной форме, стоящего в нескольких метрах от матери и сына. Но в 1938 году Польша еще не была оккупирована, и официально военных на улицах не было. Лицо мужчины на отражении выглядело непривычно, форма не была польской, она больше напоминала униформу, которую Европа узнает лишь спустя год. Историки озадаченно переглянулись. Кто этот человек? Почему он был там? Почему мальчик смотрел прямо на него, а не на фотографа? Они начали проверять контекст. На других кадрах, сделанных в тот же день, в толпе мелькали странные фигуры, люди, одетые не по-местному, с настороженными лицами. Но только на этом снимке был такой отчетливый след, который можно было рассмотреть в отражении зрачков. С каждым увеличением и цифровой чисткой проявлялись все новые детали, фрагмент нашивки, непонятный знак на шапке, легкая ухмылка на лице мужчины. И ощущение, что он знал, что его увидят, пусть и спустя почти век. Но самое странное было в другом. Женщина на фото держала ребенка крепко, почти судорожно, словно защищая от кого-то, и на мгновение становилось ясно, она не позировала, она просто замерла от неожиданности, когда в поле зрения появился этот человек. Документы о семье найти не удалось, в архивах имена исчезли, как будто их никогда не существовало. Ни записи в переписях, ни свидетельств о рождении в этом городе. Лишь один кадр, один момент, который теперь выглядел совсем иначе. Когда исследователи попытались проанализировать отражение при помощи новейших алгоритмов, изображение выдало еще одну деталь, рядом с мужчиной стояла еще одна тень, будто кто-то был рядом, но из-за ракурса виднелись только сапоги и край плаща. Эта находка стала началом странного расследования, в котором фотографии прошлого начали открывать то, чего в официальной истории никогда не было. И именно в тот момент, когда они решили опубликовать увеличенный фрагмент, один из исследователей получил анонимное сообщение: «Не ищите их. Некоторые тайны прошлого опаснее, чем кажется». Но для него это уже было не просто фото. Это стало личным поиском, понять, кто была та женщина, кем был ребенок, и что за люди стояли в их глазах в 1938-х.
В тот вечер, когда Илья получил анонимное сообщение с предупреждением, он долго сидел за своим рабочим столом, уставившись на увеличенный фрагмент фотографии. Монитор светился мягким голубоватым светом, вокруг было тихо, только старые часы на стене отмерили секунды. Он понимал, что кто-то явно не хотел, чтобы он копался в этой истории. Но в душе уже зажглось чувство, что он стоит на пороге чего-то важного и страшного одновременно. Он вновь открыл исходный файл и начал изучать каждую деталь кадра. Теперь он смотрел не только на глаза ребенка, но и на окружение, трещины в стене дома, узор на платке матери, неровные доски забора на заднем плане. На секунду ему показалось, что за забором силуэт еще одной фигуры. Но как только он увеличил изображение, контуры расплылись, словно кто-то специально стер их с негативов много лет назад. На следующий день Илья пришел в архив пораньше и нашел папку с записями, связанными с городом, где была сделана фотография. Он ожидал увидеть стандартные документы, перепись населения, записи о рождении и смерти, фотографии улиц. Но папка была странно неполной. За 1938-1939 годы почти ничего не сохранилось, кроме пары размытых снимков и отчета о невыясненных событиях в конце лета. В отчете упоминалось, что несколько семей покинули город в течение одной ночи, оставив дома и имущество. Причина не указывалась. Среди ушедших числилась женщина с ребенком примерно 5 лет. Их имена не совпадали с какой-либо местной семьей, как будто они прибыли в город незадолго до исчезновения. Илья понял, что это, вероятно, и была та самая женщина с фотографией. Вечером он решил провести эксперимент. У него был доступ к программам реконструкции объема изображения. Он загрузил оба глаза мальчика и попытался воссоздать отраженную в них сцену в трехмерной проекции. Компьютер долго обрабатывал данные, но в итоге выдал странный результат. Фигура в форме стояла всего в 2 метрах от ребенка, за плечом фотографа, а позади нее действительно была вторая, высокая, худощавая, в длинном плаще и маске с клювом, напоминающей средневековых чумных докторов. От этого вида у Ильи пробежал холодок по спине. Маска выглядела не как театральный атрибут, а как часть настоящего костюма, и глаза под ней, едва видимые в тени, казались слишком живыми, чтобы быть случайной помехой на пленке. В ту ночь ему приснился странный сон. Он стоял на той самой улице 1938 года, видел женщину и ребенка, слышал далекий звук фотоаппарата. Но за мгновение до щелчка затвора он почувствовал на плече тяжелую руку. Повернувшись, он увидел человека в плаще и маске. Сквозь прорези для глаз проглядывал почти нечеловеческий